Так, где мы? В Елемнице. Здесь уже очень холодно, и мы уже замерзли. Peťo, maminka tě tam nedala do záběru. No, Peťa chce taky. Víš? Aha. Кто построил этот замок? Haha. Ve 14. století jsou první zmínky tvrz. No a kdo ho postrojil, to nevíme. Ale na zámek se změnil v 16. století. Kdy to na základech tvrze přestavěli na zámek, nebo spíš přistavěli. Ale jak vypadala ta tvrz původní, tak vlastně k tomu chovaný. Takže sначала это была крепость, а потом Tak, která Каком? ochraňovala pár в domečků. 14 веке, да? Tak, Замок ano. стал. V 16. to přestavěli na podobu blízkou tomu vzhledu. Ага. А так с 16 века ничего не Так. менялось. A nejvíce to změnilo 1788 1788. po velkém požáru, kdy schořelo 114 nemovitostí tady po okolí люди? blízkém. To nevím. Сгорело, все сожгли. Jo, Да. je vlastně sousedící pivovar. И пивовар. А вот девочка непослушная. No a park je z 16. století. První А zmínky. парк 16 века. Красивый парк. А в замке в этом теперь музей горнолыжного спорта. А Краконоши это гора. Krkonoše, to je Краконоши. hory. Pohoří. Горы. Tak, to jsou hory. Горы, да. А почему из него сделали фигуру человека? To je Как будто бы он krakonoš. живой. To je krakonoš. To je vládce Krkonoš. Ага, Краконош это Na ně dohlíží. владыка гор, это царь, царь горы. Да? Tak, ano, ten dohlíží na všechno dobrý i špatný. Vždycky se říkalo, že pomáhá chudým a trestá bohaté. Питер Пен, что ли? No, něco takového. Короче, Краконош это еще и Питер Пен. Наказывает богатых, помогает бедным. А за что наказывать богатых? Что они сделали что-то? Když se snaží z těch chudých udělat ještě víc chudých. Ага, так это нехороший богатый, ясно. Яй-яй. Петь? Носик не замерз у тебя? Да, посмотрим снеговичка. О, фу, его обсикал кто-то. Бэ. Олаф, ты ли это? A někdo ho počural chudáka. Олаф уже не тот. Может, ему сникерс дать? Он... Ты не ты, говорит, когда голодный. Холодно, холодно. Хотела я зиму, так дождалась. У тебя будут мокрые рукавицы, и будешь Нет, потом мне еще не холодно. пищать, что тебе холодно. Уи! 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 Нет. Mala si vzít igelitový pytlík, aby ti to jezdilo. Правда, как нормальные дети на пакете кататься, а то Да. санки ей подавай, ледянки ей подавай разные. To budeme potřebovat řetězí na kočárek. Když jsme to nevyprošili, tak prostě nám dávali pytlíky od třeba z Lidlu, velmi a tak. To jsem se na nich jezdil. Так, вот он. Йилмгорский. Это Ел? Йилм это переводится как вязь, это дерево. Круто. И от этого дерева произошло название города Елемнице. А
А вот так. Mají i v erbu města. Jo, erb je znak герб. města. Да. Это герб города. Вот он, стром. Дерево. А посадили его в апреле 2006 года. Да, у Сони. У меня, папа, у меня. Иломница. Кто у нас плачет, кто-то хочет пустышку. Такой тоненький, несчастный этот стром. По сравнению с соседями могучими. А у меня снежок. О, фу, снег летит. У меня снежок. Ну не поднимай высоко. На 3 на 5 не попади. Так что, Нechce, проблема nechce. решена? Не хочешь? Nechce. Ты не хочешь додолю? Смотри, Катя, это снежок. Может ему щеки прикрыть? Не нужно, Сонь, ему снежок. Tomu padá sníh, tam se hejbe. Ну вот туда Ale залезла. někde zůstal tam stát podle mě. Po kmenu z druhé strany. Пойдем ловить белку. Закидает меня шишками. Нету. Она, наверное, с этого дерева вон туда дальше перескочила. Вот там, Где? вот там. Ну где-то там. И все. И все. Ого. Надеюсь, он не желтый. Někde sup tam by zalezla dovnitř. Смотрите, какой я сделала. Мама, смотри, какой я большой сделала. Нету тут ничего. Какой, смотри. Сонь, он желтый. Где? Он желтый, брось, пожалуйста. Короче, спряталась белка от нас куда-то. Скорее. Белка. Шишкой в лоб сейчас зарядит. A ona lezla tady na ten silnej. Она вот тут, шух-шух. Залезла и все. Она не вот там вот. Мне за шиворот попала. Ай-яй-яй. Помоги. Молодец. Ай-яй, видела бы тебя Это вам бабуля. ты хотела. Ну, за шиворот надо было прятать. Да. Стой-ка. Эх. Шиворот надо было капюшон надеть и потом этот. С капюшона легче стряхивать. Это такая бабахалка. Давай еще раз. Тык-тык. Аля, пошли. Надо иду. О, мама. Да, ты повернись ко мне лицом, Это а не как, спиной. Звоню на Новый год. Чтобы пришел Новый год, звоню на Новый Все, год. стряхивай. Новый год уже пришел, ты. Сейчас я могу вот это. Только на меня не надо, пожалуйста. Ага. Ой, я вот этому. Ну все, я сегодня никуда уже не езжу. Можно. Можно? Ну да. Кошмар. О! О! Два.
Пойдем вон туда, я тебя лучше сфотографирую. Куда? Вот под это дерево странное. Вот эту? Надо И было борода шарф замерзла. Тут камушки, и борода замерзла. Замерзла. А может быть какая-то? Зеленые кусты под снегом. А может они что, не настоящие? Настоящий, конечно, ты что? Кто тебе посадит пластиковые кусты? Прикольно. Снежок какой хрупкий. А это кто, Боженька, что ли? Не Кого-то знаю. убил. Фигура. Там он еще фигура. А я вот такие вот знаю. Музей Карканоши. Слушай. Замок. Понимаешь? Да, что ты делаешь? Мама лова. Мама лова. Сердечко. Да, врешь ты все. Нет. Врешь. А меня кто-то уже... Вот это Боженька, да? Вот это уже Боженька. А. Ща. Комода. Коралкова Дилна. Там делают кораллы? Флористицká dílna. Ага. Я. А можешь с бусины сделать какие-то украшения, коралки. Это бусинки. Птица там делает что-то, да? Ну, придешь там, сделаешь какой-нибудь браслет, заплатишь и заберешь его с собой. Да? Или кружок. Какие-то- Ну, говорю, придешь, сделаешь, заплатишь и изделие это возьмешь. Tržnice. Takže to je v téhle budově, kde byl teda na začátku pivovar. Původně. Так, пивовар. A má to číslo popisný 1. Tenhle dům, jako kdyby Это byl první. первый дом в городе, ага. И здесь варили пиво, изготавливали. А в каком году? První zmínky jsou v 16. století. В 16 веке пиво A делали. vařili se až do 1950 přibližně. Ага. 70 let už se вот tam туда. pivo До nevaří. 50-го Туда года давай варили там посмотрим. пиво. Я еще здесь не все посмотрела. I tady to je muzeum, číslo popisné 1. О, Музеум замок. Вот это музеум замок. Ага. так это не это первый дом, а замок первый дом. No ale číslo popisný je tady 1. Но музей написано один. Такие, а против, tady nějaký hodiny nebo kde? To se jako otáčí. Zámek nemusel být první. Это солнечные часы, что ли, какие-то? Tohle jsou sluneční hodiny, ano. Ага. А вони се jako točí sami? 1714 и 1895. Tak stín té tyčky ukazuje, kolik je hodin. Да, только когда солнца нет, то ты время не узнаешь. Да? То мы сейчас время не узнаем. Когда откроют все музеи, мы приедем сюда посмотреть, что там внутри. Видишь, белым стопом. Костел, а как называется No, костел? to kdybych věděl. А, так. Svatého, nebyl tam Bartoloměj, nebyl tam Ну, Bartoloměj. святого кого-то, да. Počkej, to musíme někde Так. přečíst. А там колокол есть старый. А. Сколько лет? 1839. С 1839 года. Колокол, который называется по-чешски как? Umíráček. Умирачек. Там умирает. Боже, умирачек. Короче, с ним звонили, когда кто-то умирал. Но сейчас, наверное, не думаю, что звонят, когда умирает кто-то Потому что из умирает горожан. каждый день. А умирачек, да, это как бы, ну, со смертью, короче, связано. Я не знаю название точного слова, я так и не нашла. Просто мертвец какой-то. Колокол мертвец.
Чего там? Дима, смотри, значок. Значок. Что это такое за значок? Это смотри, что здесь нельзя музыку включать, здесь нельзя трогать уток. Нельзя трогать уток, нельзя разбрасывать бутылки, нельзя курить и пить, нельзя ломать деревья, нельзя ставить палатки, нельзя разводить огонь, нельзя ходить по газону, нельзя выгуливать собаку и нельзя рвать цветы. А что это? А это нельзя трогать утку, ты не видишь, что ли? A nebo v hnízdech, víš? Ага, точно. Ptáčky malý. Гнездышко. Короче, нельзя разорять гнезда птичьи. Так. А, да. Такая территория, Мам, ну давай посмотрим туда. которую мы прошли. Куда туда? Что? А что там? Вдруг нас туда не пустят? Ну да, вот отсюда вам можно проходить, вот, потому что открыто, там можно проходить вот Гриль. сюда. Там где-то кафе в конце. Гриль. Да? Где-то. Может там ну, сейчас не купишь колбаску. О, подожди, местская книговна. Библиотека здесь теперь. Вот так. Варили пиво, а потом раз и библиотеку сделали. Молодцы. Книга лучше, чем алкоголь. У-у-у. Здесь какой-то старый кусок чего-то висит. Ну да, это музей. Я думаю, это касса какая-нибудь музей, может, или что-то. Сегодня суббота от 12 часа до 4. А вот здесь библиотека. Сегодня открыто от 9 до 12, а потом от 1 часа. Какая дверь старая, древняя. Мам, посмотри, как круто выглядит. Ва, эти деревяшки прям они вылезают. Смотри, Прикольно. Чего? вот эта лампа. Ну я видела лампу там, да. А лампочка там современная, спираль стоит. О, мне хорошо, мне даже руки не замерзли, потому О, школа. Вот это то здание было там на фотографии. Школа вот эта. Представьте, в такой школе учиться. О, это вот эти мохнатки. Ну вот похожие мохнатки сейчас все ставят в вазу. Это считается типа модно. Не знаю, но школа классная. Мы туда пройдем вниз. Так, ладно. Так и где этот колокол? Смотри, там все забито досками. Там, наверное, уже ни к чего не звонит. Někde 3 zvony, ještě další. Ten největší váží skoro 1000 kilo. 1000 килограмм колокол. Ale ten je stejně starý jako já. 40. Teprve. To se Старый neříká. колокол в этом костеле 1000 килограмм, который весит старый, как мой муж. Класс. Ты не весишь 1000 килограмм. Жена. Кушай, Соня. Я колокол. Умирачек. Я, блин, не могу. 3krát v něm hořelo. Это костел святого Лаврентия. Узнали мы наконец-то. Так, а вот это здание, наверное, тоже относилось к пивовару. Там есть год. Шагай-ка быстрей. Наступлю на пятки тебе. 1897 год. Tady je spojovací chodba. Да-да-да. Вижу. Это что? Fara. Римско-католическая фарност. To může být původem Что это фарност? kde bydleli. А фарност это что за слово? No fara, tam kde bydleli jeptišky a faráři. Ага, ясно.
жили там католические, короче, работники, служители. Что интересно в этом городе, что все супер красивые, шикарные здания отдали под учебное заведение. Хотели бы вот в такой школе учиться? Да. Я еще раз в школу пойду, можно? Средняя школа. Средняя это уже после закладни. Да. Можно отсюда Это после поеду начала. учиться? После начальной, потом идете вот в среднюю. Да, здесь вот так. Ох, боже, как там красиво-то сверху. А свалюсь, наверное, сейчас. Интересно, что там, потому что там видно этот год, и под этим какой-то комнатка, видишь? Где год? Наверху, наверху. 1898. Там, да, там флажок 1898 год. А там под А этим на первом этаже закладни школа? Думаешь? Tamhle je znak základní školy, takže А, třeba to byla střední škola v době, kdy dělali ty fasády. да, возможно, здесь была средняя школа давно. Вот и надпись такая интересная. А сейчас это начальная школа. Короче, школа просто. Я хочу в школу вот в такую. я хотела, А не нашу вот, то, что там было. когда закончу школу, сюда поехать. А тут надо... Как красиво. Там роспись. А в самом центре, конечно же, дерево, Илма. А? Нормально мы так тут встали на дороге. Здесь тоже, наверное, какая-нибудь школа или садик. Всякие вон вырезки на окнах. Тут больше видно, что не может писать. Смотри, какая роспись красивая наверху. И там это внутрь сделано. Классно. Школа. Еще одна школа. Закладни Умелецкая школа. Это художественная школа. Вытворни обор. Ну. Она такая маленькая. Чувата. Тут вход. А это кто? Собака. Святая Марта. Мария. Оробуй за нас. Что это значит? Уродуй. Přimlouvej se za nás, А по-русски? aby všechno bylo dobře. No, Молится типа за нас, что ли? Да. Молится за Молись нас. за нас. Святая Марта, в общем, молится за А нас. это же Мария. Мария? Думала, Мария. это Т. Мария. А, ну если Мария, тогда все ясно. Школа опять какая-то, только здесь не написано. Также вот это красота. Не просто так красота, а потому что это была женская школа когда-то, да, в 1899 году. No, dívčí škola za císaře a krále Aha. Františka. Jak je Вот psáno v так-то. pamětní knize školy. Вот так-то. В роце 19. Тогда понятно. Видишь, там, где девочки, там всегда красота. Да. А что тут? Это там написано на дверях. О, Чё, голова торчит. ресторан. To je ona. О, мы пришли на супер интересную Tady je улочку. zvědavá ulička. Зведова уличка. Это значит улица любопытных людей. И она так не просто так названа. Если обратить внимание, то все домики, вот, домик и следующий, каждый дом выступает на метр на дорогу для того, чтобы из окон было всем видно всю улицу, что там происходит, кто там ходит. Они вот так Но видите, здесь бабулькам не надо сидеть на лавочке и наблюдать за соседями. Достаточно выглянуть в окно, и ты уже все видишь.
В каком году она сгорела, ее потом заново построили? 1788 při tom velkým požáru. 1700? В 1788 году она сгорела, и ее потом снова построили. Nová výstavba. Tady po velikém požáru města. Мгм, после пожара вот ее строили. Год снова. Хорошо, что построили. Интересно. Старые картинки. Прикольно. Пройдемся там? Jo. Сейчас как вылезут все любопытные бабульки смотреть, кто это там идет. Jdem sněh tude. Раз окошко, два окошка, три окошка, четыре окошка. Сразу видно все. Dřív tohle byla asi nějaká hlavní silnice. А, была раньше какая-то главная улица, и для того, чтобы все были в курсе, что это там происходит на главной улице. Улица, дорога, какая разница. Вот так вот построили дома. Ведь это кто-то придумал, а? Кто-то сидел такой и думал, так, на главной улице нужно построить дома так, чтобы все видели, чтобы никаких секретов. О, школа с другой стороны. Красота. Ну что-то, подожди. Раз, два. Как-то не особо-то много домов, в принципе, да? Вот там последний, а дальше уже не видно ничего. Чего? Веточки со снегом. Не знаю я, если это хорошо или плохо, но я решила заснять на местном кладбище. В общем, это семья, да, богатого бизнесмена тех времен. И вот такая гробка. И там вся семья его, вся семья захоронена там. Только, видимо, это уже заброшено все, потому что нет ни следов, ржавый забор вокруг. А так вот там вдалеке видно еще парочку таких. Ну да. Такое вот кладбище чешское. Так. Мы еще узнаем, кто это был. Хаклов. Потом расскажем. Так, это целый дом культуры вообще. Он просто гигантский. Кто-то маленький ходил. Прям большой. Там вот уже поменьше. Можно прям жить. Если потом... Да, здесь и правда. Не просто умереть, здесь жить можно. Ладно, пойдем дальше. А так в основном, конечно, такие обычные памятники. Высокие. Ух.